просто объясни. Я миллиард раз тебе говорила об этом. Изо дня в день одно и то же. Сколько может это происходить? Просто объясни мне, ответь мне. Брат, привет, что случилось? Брат, у меня с утра Ага, с правой стороны шум такой стоит. ага. Не могу, у меня уже голова болит. Переднее колесо, заднее что? Задняя, брат. Задняя, Задняя да? правая. Сейчас, брат, все Спасибо, брат. Девушка, можно вас попросить В на смысле? секундочку? Давайте. щас, Что секундочку. происходит? Давайте. Зачем? Брат, что, как шум сейчас? Брат, шикарно. Все. Серега, поехали в центр. Брат, пока.